Так, короче, херака новый день, и у нас повесился видеорегистратор. Короче, тут у нас пригнали машинку, появился стук в голове. Стук идет где-то между вторым и третьим цилиндром, ближе к выхлопному коллектору. Погуглили, я снял крышку, посмотрел, там компенсаторов нет, распредвалы нормальные, зазоры в норме. Короче, погуглили, оказывается, на этих моторах 4А92, как у меня на квадрике, только у меня 4А90, 1.3, здесь 1.6. И, короче, это у них болезнь, стучат поршня. Машина проехала уже вот 183 тысячи. Ну и, короче, поршня там болтаются. Ну, короче, вот пригнали разобраться. Сейчас будем снимать голову и смотреть, так ли это. Ну что, поехали в гараж. Ну, короче, я думаю, слышно, что стучит. Похоже очень на звук гидрокомпенсатора. Но это ни хрена не гидрокомпенсатор, потому что здесь нет гидрокомпенсаторов. Ладно, будем разбирать. Глушим это чудо-юдо и выходим.
Гром гремит, что ли? Ворот. Ты здесь закрыл ворот? Потечет. Что тут? Смотри. Да не, это не они стучат. Не. Да не. А выработки 0. Вообще 0. Не, ну может и есть, но по крайней мере пальцем не ощущается. Ну хона нет. Хон с Шаркова. Зеркало. Компрессия есть? Ага. Тащи манометр. О. Что это за мотор? По-моему, от мотоцикла мотор больше. Вот третий вообще. Ну оно и стучало вот где-то в этом районе, где выхлопной коллектор. Не, ну такого, блин, я еще не бачил. Тут на самом упыханном двигателе. Да на Москвиче так цилиндры не изнашиваются. Что это за зазор? Тут полмиллиметра, наверное, точно. Больше. Можно фольгу подмотать на поршень. Еще походит. Охренеть. И 180 тысяч. Да. Не, он сказал, Димон сказал, что он стучать начал еще раньше. Просто как бы не обращали внимания. Он стучал на холодную, а потом при прогреве это пропадало. Ну как и у всех это происходит. А сейчас просто оно уже стало постоянно стучать. Даже прокладка однослойная. Не мотор, а говно. Я еще такое говно на квадрик купил. Выработки вот так пальцем вообще нет. Вообще идеально гладко. На квадрике столько ездить не будешь. Ну да, там двигатель как бы с нулевым пробегом, там он как новый. И сколько он там, ты в год на нем отъездишь? 1000, если отъездишь в год, это в лучшем случае. Ну все, вердикт. Либо гильзовать этот, либо контрактный. Контрактный 90 тысяч плюс доставка. Сотка. Кирака, новый день, пацаны. Короче, ответ по этому автомобилю от хозяина дождались. Короче, контрактный мотор. Проблема в том, что контрактных моторов на него нет. Потому что эта машина ASX с таким двигателем шла только на европейский рынок. А в Японии с таким мотором то ли он не выходил, ну этот самый ASX, у них он RVR. То есть он то ли с этим мотором не выходил на внутренний рынок, то ли их не разбирают там еще эти RVR. Там было 2 мотора во Владике всего, и оба под заказ. Ну вот один написано в пути приедет в следующем месяце аж этот мотор, и цена на него 90 тысяч. Вот, я не знаю, будет он ждать, не будет.
А так, если по всей России смотреть двигателя, там Москва, Санкт-Петербург, ну там на них смотреть страшно. Они выглядят, ну как, ну такие же, все в говне, все в масле. Короче, ни хрена не контрактники, просто сбитых машин походу откручивают. А вот контрактных именно вот один, и он в пути. Поэтому, не знаю, будет ждать, не будет ждать. Так, по спарке все, спарки готово. Вчера я засверлился в коллектор прям газ. Короче, взял вот коллектор контрактный, снял с мотора, поставил обратно его и засверлил прямо вот сюда, в коллектор форсунки. Не стал я в башку сверлить. Короче, в коллектор засверлил, поставил, все нормально, все работает, все хорошо. Так, спарки готово. Так, это надо сейчас загрузить и нахрен вытолкать отсюда, потому что это неизвестно, на сколько времени у меня машина-то зависнет. Спарки надо убрать, вместо спарки поставить его туда. Ну и все. Я сейчас буду продолжать заниматься пластиком на Легнума. Бампер уже ободрал, один порог уже ободрал, вот второй порог сейчас буду обдирать. А что тут происходит? Тобі пизда! Ай-яй-яй-яй-яй. Отломал, да? Вот нехороший человек. Новый болт поломал. Вот сколько лет простоял старый, выкрутился как этот. Как этот? Нет, не как этот. Полгода назад поставили новые болты, все. Если бы он выкрутился как этот, он бы тоже отломался. Да, Говно, блин. кто-то попал. Как-то надо. Видишь, колечко ни хера не работало, секло. Почему? Да это фигня. Кронштейн тут у него отломанный. Я же говорю, Меган говно. Так. Пошел за новым. Ну и пошел ты за новым. Что мы тут имеем? Короче, там что-то у него бренчит. И ему это ни хрена не нравится. А что, тебе не нравится, когда у тебя бренчит, да? Как балалайка. Балалайка, бамбалейла. Вот. Развязал пакет аккуратно. Так. Что это у нас? Давай так. Вари, Отлично, давай скотчем примотаем. И все будет отлично. Че открывает через жопу. А, что это такое? Направление выхлопа даже стрелка. Слышишь? Да это нарезка, ё-моё. Это дуло от танка, по-моему. Ништяк. А тут что? А там ничего, там дырочки, наверное. Ну делай отпиляхтунг также вот тут по шву. Ну, вот так же по сварке там. Босал. Оно и тут на... Короче, везде гремит. Давай шлангом соединим нахрен, да и все. Нахрен тут тебе труба. Пожарным гидрантом. Да. Будешь когда заводить, он будет надуваться. А когда глушить, он будет свисать. Ладно, что. Пяли. Чего там? Пялю. Очонки надо. Очонки надо. Очонки у батька, наверное, возьми он этот самый смазку. Где? Вот прямо перед тобой, да. Она ж двойная. Хыч. Вот тут у него буханочка хлеба. Слышь, а тут кто-то, по-моему, делал кесарево. Ведро наполняли чем-то. Что это такое? Его в натуре вскрывали. О! Слышь, да, по-моему, надо и глушак тоже менять. Консерву приварили. Что-то тут вообще пустота. О, резинка оторвана, да? Она там на веревке была. Ну, конечно, надо резиночку заказать.
По ходу дела не в ней, да? Ну, 100%, да. Постучу, так понимаю. И чё? Ничего. По ходу дела в ней. Твою мать. А чё это? Отпиливай. Это резонатор должен быть. Но это вместо каталика. А, то есть у меня уже каталик спизжен. Да, каталик у тебя уже удален. Ну вот этот звук у меня. Походу вот это дрочь. Слышь, огремело здесь. Ну, Что, эту назад будем вертать? я не знаю. А что делать тогда? Вот такую хрень покупать ехать. Блин. Ты что ты взял? Рулетку он был? Или рулетку? А, Я все взял. все взял. Измеряй. Фокс. Фокс Маулер. Фокс Маузер. Да, это да, на скале. Да что ты меряешь, 20. ё-моё? Каких 20? От шва до шва? Конечно. Ладно. А до какого 30. шва? 30! А мы угол этот потом поймаем. Какой нахрен угол? Тут ровно. Вот сюда, чтобы приварить. Ну, так же отпилим и приварим. 30, короче. Да. 30. Ну, либо 25. Да и 30. Какие 25? Ладно. Ну, вот эту трубу мерей. 50, наверное, наш, да? Большая точность. О, зафиксировать. Ну, А ты штангель поверил? да, 50. 50 на 30. Да тут она сплющенная, что ты меряешь. Ага. А тут 42, блин. Тут придется наваривать. Ну, тут же наварено. Также и наварим. Вот тена. А сколько у них 30-ка стоит? 1,5 рубля, да, я вам говорил? 1400. Не помню. Вот такая дочь. На 30. Короче, Александр тут пустился во все тяжкие. Нарезал глушитель на дольки. Осталось он банку отхреначить. И вообще будет огонь. Ну, Давай здесь теперь отпилим. Съездили, купили вот это говно. а здесь вот так, да? Прям возле Да шва. тоже вот по центру вот режь. Вот так. Точно? Ну смотри, тут мы вставим его внутрь. Ну не сильно ж мы ее вставим. Чуть-чуть вот так. Вот так, режь где-то вот тут. Вот так где-то. Угу. Понял? Давай, орудуй. Под зачистной кружок возьму.